Желаю вам отличного настроения на весь день. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Обратите внимание на эти жесты. Авторитетные индивиды разговаривают по телефону, держа голову прямо. При этом тело такого человека чаще выглядит застывшим по стойке смирно. Субъект, чье тело замирает в неподвижности, пока он разговаривает по телефону, мало склонен разыгрывать изысканную любезность. Он суров и лишен воображения. Он обращает внимание только на практические аспекты разговора. Если человек упирается двумя кулаками себе в бедра, речь идет об антисоциальной позе. Мы упираем руки в боки, когда хотим отказать человеку или отвергнуть его предложение. Вот почему этот жест выражает вызов. Он также означает претензию на превосходство. Лицо, обладающее властью и желающее подчеркнуть ее, должно сделать что-либо оригинальное, не занимая лишнего пространства и не повторяя позы других людей. Тот, кто, находясь среди группы людей, кладет руки себе на бедра, как бы велит остальным оставаться на месте. В таком случае я бы скорее говорил о душевном настрое, характерном для неудовлетворенного и даже обиженного человека. Впрочем, одно не мешает другому. Учите по одному жесту в день, практикуйтесь на работе или учебе, и вместе с нами вы научитесь читать мысли без слов за несколько минут в день. Подписывайтесь на канал и ставьте лайк, чтобы получать новые жесты каждое утро. Всех благ, дорогой зритель! Узнаем о человеке все.